Ну что, друзья, все готово к проверке. Интрига у нас сегодня есть. Получается, перед концом перемета там вчера налимчик живцовый оставался. Посмотрим, сожрали его или нет. Блин, что-то у меня опять перемет задевает за что-то. Все-таки какой-то зацепчик есть. Что-то придерживает его местами. Блин, натяг капитальный. О, первый пошел. Ну-ка, давай, у тебя крючок отнимем сразу. С краешку сидишь. У Лехи 9 штук попало. И все не крупные. Икрометные все. Вот такие вот жаренки. О, бай-бай. Бай-бай. Пустых крючков много. Посожрали. Так, вот. Посерьезнее маленько идет. Ох ты, сидит-то вообще с краю. О, отцепился. Перевернись. Вот так вот попадают с краешку и сходят спокойненько потом. О, блин, тоже с краю. Ой, что сегодня? Сговорились, что ли? Ох, куда-то ему попал. Раскровил. Давай сюда. Тоже почти ушел. О, только что видел, сошел. Хороший такой, к пятерочке, наверное. Не заглатывают. О. Не крупный. Все сегодня за край вон сидят. Маленькие, только до жопы. Ты кого тут наматываешь? О, нафестивалил. О. Так, это, по-моему, вчера, который живец оставался. Вроде он. Что, в рукав хвостом залазит. Иди отсюда. По-моему, он. Или еще такой же попался. О, бай-бай. Нет, живой. Шеволится. Притворялся сначала. О, вот он, живец. Так и сидит. Блин, еще тебя оставить. Давай еще оставим тебя. Может, все-таки кто-то соблазнится. Все, друзья, на этом сегодня у нас все.